Друзья, всем привет! Полуфиналистка турнира в Мадриде Анастасия Потапова. Настя, мы плакали практически с тобой. После Верю. матчбола, после реализованного матчбола, после такого матча. Расскажи, пожалуйста, вот первые вот эти секунды, когда ты падаешь на этот грунт, на центральный корт, понимаешь, что ты вышла в полуфинал, вытащила такой очень нервный матч, непростой, с большими возможностями и с большими нервами. Вот что это за эти первые секунды? Это полное расслабление нервной системы, потому что не весь матч, Мгм. врать не буду. В первом сете удалось довольно спокойно играть. Я считаю, что это был один из лучших сетов за всю мою жизнь. Но также хочу сказать, что соперница играла не в лучший теннис. Но, возможно, потому что я ей этого не дала Мгм. сделать. Не было ошибок, все ровно, уверенно. Второй сет был более напряженный. Я заметила, что она прибавила в игре, она начала меньше ошибаться, лучше подавать, и было непросто. Но вот как раз при подаче на матч тут у меня решает включиться нервная система. Это очень плохо, но опять же, видимо, когда ты не была раньше, если в таких ситуациях, то это непросто. И я осознавала, что просто надо через это пройти, перебороть, и, может быть, там дальше будет лучше. А, Было непросто, шкала эмоций, от слез буквально в третьем сете до «соберись», сама с собой боролась, но очень рада, что все-таки смогла заставить себя выдохнуть, успокоиться и действительно начать работать, чтобы выиграть этот матч. А что вот происходит с телом, когда, как ты говоришь, нервная система включается? Потому что у тебя были и двойные, нереализованные, получается, эти матчболы. Плишкова брейканула обратно, был этот тайбрейк. Вот что физически с тобой происходит? Почему в этот момент игрок не может реализовать и сделать то, что он там всегда делает условно на тренировках? Это заморозка тела. Я думаю, что ни для кого это из спортсменов не секрет. Тебя сжимает, действительно. Тебя не слушаются руки, ноги. Тебе кажется, что ты делаешь все как и делала, но потом даже на повторе смотришь, и бокс как бы говорит, ты не двигаешься ногами, а я не верю, потому что мне кажется, что я двигаюсь, но на самом деле, когда потом я смотрю это, я вижу, что я абсолютно стою и делаю абсолютно все не так, как раньше и как я должна это делать. Но опять же, да, наверное, в такие моменты надо заставить себя двигаться еще быстрее и бить еще сильнее, Мгм. потому что, опять же скажу, кажется, что я сильно бью, на самом деле я вообще не бью как бы по мячу, и вот может быть вот этот эта добавка быстроты и силы даст ту уверенность и сделает тебя чуть-чуть в моменте Мгм. лучше. Потому что на самом деле соперница тоже была зажата, ей тоже было непросто. На самом деле матч в целом был не супер как бы легкий в плане головы и психологии. Я думаю, что она тоже видела то, что я зажалась, что можно это использовать, но это и ее зажало, потому что это непросто, и даже Для обеих, да? для обеих, и даже я думаю, что даже опыт здесь, может быть, и поможет, но, как мы видим, в конце она совсем уже Мгм. расклеилась, и хотя у нее больше регалий, чем у меня, и она номер один была, то есть, ну, видимо, действительно это не так легко, и просто надо научиться брать волю в Мгм. кулак и забирать то, что твое. Я была в ужасе после второго сета. Когда начался третий сет, я прям, я не знаю, знаешь, как вот внутри ты мечешься, вот у меня вот такое вот ощущение было, что ну как бы, ну как, какое-то вот ощущение несправедливости. Мгм. И третий сет очень сложно начался для тебя. Как ты из этого смогла выбраться? У меня нет ответа на этот вопрос, потому что действительно в третьем сете ментально я немного поехала Мгм. головой. У меня чуть ли там уже не слезы были,
потому что я все не могла отпустить эти матчболы, что у меня были на своей же подаче. Подавала весь матч шикарно, и вот в самый момент такой, да, не смогла вообще подать. Это не просто отпустить, но, опять же, благодарна своему боксу, кто в нужный мне момент дали пендаля под зад, сказали замолчать, сказали начать работать ногами, сказали разгонять ракеткой как никогда раньше, и что все получится, просто надо перетерпеть. И вот этот брейк, когда я сделала обратно в третьем сете при 1-3 или 2-3, уже не помню, у меня все смешалось, кони-люди. Когда сделала этот брейк, конечно, для меня это дало такой бустер для моей уверенности. И после этого и подача пошла, и подавать сразу смогла по волшебной палочке. Но да, наверное, нужен был вот этот глоток свежего воздуха, который бы дал мне уверенность вот эту, да, там, что окей, там, да, не ты одна мучаешься, ей тоже непросто. Поэтому просто продолжай работать, и все сложится. И когда это произошло, я вдохнула его, и уже, ну, там уже стало лучше в целом и сама игра, и подача наладилась. Последний вопрос. Пендель дал Талон Грикскор, насколько я понимаю. Мы общались с Давидом, нашим коллегом, кто работает для нас, он голландец, он говорит, вообще, в принципе, голландцы очень прямые люди. Говорят, что на душе, в голове. Талон не боится, говорит сразу тебе. Нет, тут никакой дистанции у нас, если он может и после матча, когда плохой матч, и тоже дать мне пенделя, сказать, что все было ужасно, то есть, но я это и ценю больше, потому что он не пытается как-то излишне поддерживать, а пытается открыть мне глаза. И всегда говорит, что перед тем, как на что-то жаловаться, посмотри в зеркало сначала, все ли ты сделала сама. И он всегда мне это зеркало еще подносит и говорит, вот смотри и думай. То есть на самом деле все не так просто. В себе разберись сначала. Ну да, в третьем сете Талон дал мне пендаля волшебного. И это сработало. Талон, спасибо тебе большое, что ты дал пендаля Насте Потаповой. Настя, мы тебя отпускаем, тебе нужно бежать. Поздравляем тебя, спасибо еще раз большое.